Приветствую вас, друзья! Огромное вам спасибо за активность и поддержку. Вчера, 25 июля, в 10-этажном жилом доме номер 2 по улице Блинова в Ленинском районе Саратова произошел мощный взрыв, который привел к частичному обрушению здания. Взрыв, по предварительным данным, произошел из-за утечки газовоздушной смеси в одной из квартир на верхних этажах дома. В результате обрушился угловой подъезд с 10 по 1 этаж, повредив более 30 квартир. Взрывной волной также выбило стекла в соседнем доме и повредило припаркованные автомобили. Сразу после трагедии спасатели обнаружили тело 3 погибших, в том числе ребенка, который находился во дворе дома и погиб под обломками. Позже число жертв увеличилось до 4, затем до 5, а к вечеру 25 июля МЧС подтвердила гибель 6-го человека, мужчины, которого удалось извлечь из-под завалов, но спасти не удалось. Пострадавший подавал признаки жизни, просил воды, но находился в тяжелом состоянии из-за придавивших его плит и скончался по дороге в больницу. Среди пострадавших 15 человек, 7 из которых находятся на амбулаторном лечении. Точное число пострадавших и степень тяжести их травм уточняется. На месте происшествия работает более 400 специалистов, включая спасателей, кинологов и медиков, задействовано 114 единиц техники. Глава МЧС России Александр Куренков лично прибыл в Саратов, чтобы контролировать ход ликвидации последствий. Спасательные работы осложняет угроза дальнейшего обрушения здания, из-за чего разбор завалов ведется с максимальной осторожностью. Периодически объявляется минута тишины, чтобы услышать возможные сигналы от людей под обломками. Жильцов пострадавшего дома эвакуировали из-за риска дальнейшего разрушения. Для временного размещения пострадавших открыт пункт в школе, в дальнейшем их планируют разместить в гостинице «Сокол». Фонд социальной поддержки «Хорошие люди» организовал сбор вещевой и продуктовой помощи для жителей дома. Горячая линия для пострадавших приняла обращение от 77 человек. Трагедия едва не унесла жизни семьи, игравшей во дворе соседнего дома. Отец с 2 детьми, дочерью и сыном, чудом избежал гибели, успев отбежать от падающих обломков. Мужчина схватил дочь на руки, а сын побежал следом, укрывшись в арке соседнего дома. Еще одна история, трагическая, это гибель мальчика, который гулял с матерью во дворе, но отбежал от нее в момент взрыва и оказался под обломками. Одна из жительниц дома избежала трагедии благодаря своему начальнику, который настоял на ее присутствии на работе в момент взрыва. Губернатор Саратовской области Роман Бусаргин сообщил, что в зону обрушения попало 30 квартир, а судьба дома будет определена после полного обследования конструкций, запланированного на утро 26 июля. Региональные власти пообещали оказать материальную помощь пострадавшим из резервного фонда области, а также выделить средства на строительные работы. В связи с трагедией суббота, 26 июля, объявлено днем траура, флаги будут приспущены, а развлекательные мероприятия и передачи отменены. В Саратове введен режим чрезвычайной ситуации регионального уровня, что позволит оперативно координировать спасательные и восстановительные работы. Следственный комитет России по Саратовской области возбудил уголовное дело по статье 238 Уголовного кодекса Российской Федерации «Оказание услуг, не отвечающих требованиям безопасности». После завершения спасательных работ следователи проведут осмотр места происшествия и назначат судебные экспертизы. Прокуратура региона начала проверку, чтобы установить причины взрыва. Ход расследования находится на личном контроле руководства Следственного комитета. В Кургане сильные дожди, начавшиеся утром 25 июля, привели к масштабным подтоплениям улиц, превратив их в настоящие реки. За 12 часов в городе выпало 18 мм осадков, что составляет около 30% месячной нормы июля. По данным местных СМИ, улицы Карла Маркса, Половинская, Омская, Линейная, Красномаячная, Красина, Сибирская и район Глинки оказались затоплены.
Вода залила тротуары, дороги и даже потопила некоторые магазины. Пассажирам общественного транспорта приходилось выходить из автобусов прямо в воду, машины глохли на дорогах из-за высокого уровня воды. Власти Кургана заявили, что ливневая канализация работает в штатном режиме, но не справляется с объемом осадков. Коммунальные службы города были приведены в усиленный режим работы, велась откачка воды в наиболее пострадавших районах. В пятницу Чикаго, в американском штате Иллинойс, столкнулся с масштабным наводнением, вызванным сильными ливнями. По данным Национальной метеорологической службы, в центральной части Чикаго и прилегающих районах, включая Дариен, Бриджвью и Джастис, за короткий промежуток времени выпало до 76 мм осадков, в некоторых местах интенсивность осадков достигала от 76 до 100 мм в час. Это вызвало стремительное накопление воды, перегрузившие городскую канализационную систему. Улицы на южной стороне города, включая район 79-й улицы, превратились в реки, автомобили оказались частично или полностью затоплены. Ливневая система не справилась с потоком воды, что привело к быстрому ухудшению ситуации. Наводнение затронуло множество виадуков, особенно вдоль и южнее автомагистрали 55, где водителям пришлось бросать машины из-за невозможности проехать. Национальная метеорологическая служба призвала жителей не пытаться пересекать затопленные участки, подчеркивая, что даже небольшая глубина воды может быть опасной для автомобилей. В некоторых районах города, таких как Маунт-Гринвуд, наблюдались перебои с водоснабжением из-за проблем с электроснабжением, вызванных ливнями. Местные власти и экстренные службы оперативно приступили к ликвидации последствий. Проводились спасательные операции по эвакуации людей из затопленных зон, особенно в западной и южной сторонах города. Коммунальные службы работают в усиленном режиме, проводится откачка воды из затопленных зон. Вечером 25 июля в ущелье Средней Каргоуилды Карасайского района Алматинской области на территории садоводческого кооператива в Раймбекском сельском округе загорелась сухая трава. Пожар, по данным Департамента по чрезвычайным ситуациям Алматинской области, охватил площадь около 7-8 гектаров. К 21 часу 30 минутам пожар удалось локализовать, но очаги тления продолжали устранять еще долгое время. Изначально в тушении участвовали 70 сотрудников и 9 единиц техники, но силы были усилены почти в 2 раза из-за масштаба возгорания. Тушение осложнялось крутым горным рельефом, отсутствием подъездных путей и труднопроходимой местностью. Спасателям пришлось работать вручную, используя ранцевые огнетушители и подручные средства, так как техника не могла подняться к очагам огня. Параллельно в Медиузском районе Алматы, на склоне горы Кинсай-1 по улице Сарсенбаева, вспыхнул еще один пожар, охвативший сухую растительность на площади около 15 гектаров. Около 50 спасателей работали в условиях сложного горного рельефа с крутыми склонами и отсутствием доступа для техники. Как и при пожаре в Карасайском районе, тушение велось с помощью ранцевых огнетушителей, что значительно замедляло процесс тушения. Тем не менее, к 22 часам 23 минутам возгорание было ликвидировано. Несмотря на сложности, угроза жилым домам по улице Сарсенбаева была снята, жертв и пострадавших не зафиксировано. Утром 25 июля в Астане начались кратковременные дожди, которые к полудню переросли в грозу с сильным ветром. Порывы ветра достигали 23-25 метров в секунду, а местами и выше. В некоторых районах города прошел град. Ветер повалил десятки деревьев, особенно в районах Байконур и Есиль. Упавшие ветки повредили несколько автомобилей, а в некоторых случаях заблокировали проезжую часть. Также ветер сорвал несколько рекламных щитов и повредил кровлю на временных постройках. В ряде районов, включая улицы Сейфуллина и Кенесары,
зафиксированы временные отключения света из-за повреждений линий электропередач. Сильный ветер и осадки привели к пробкам, особенно на центральных магистралях, таких как проспект Республики и улица Мангелик-Йел. Департамент по чрезвычайным ситуациям оперативно отреагировал на шторм, развернув бригады для устранения последствий. Коммунальные службы работали над уборкой поваленных деревьев и восстановлением электроснабжения. По данным Акимата, к утру 26 июля основные проблемы с подачей электроэнергии были устранены, а дорожное движение восстановлено. Сильные пожары бушуют на севере Турции. По данным местных СМИ, лесные пожары в провинции Карабюк начались в ночь на 23 июля и быстро распространились из-за ветра скоростью до 40-50 км в час. К 25 июля огонь охватил значительные территории в районе деревень Йениджи, Аваджик и Эскипазар, заставив власти эвакуировать 1006 человек из 14 населенных пунктов. По предварительным данным, сгорели сотни гектаров леса, включая ценные сосновые и лиственные массивы. Уничтожены сельскохозяйственные угодья, а также погибло значительное количество животных, включая скот, оставленные без присмотра после эвакуации. К тушению пожаров привлечены сотни пожарных, наземная техника, а также авиация, включая вертолеты и самолеты. По данным Министерства сельского и лесного хозяйства Турции, в общей сложности в стране задействовано более 6 тысяч человек, 13 вертолетов, 9 самолетов и сотни единиц техники, включая бульдозеры и автоцистерны. В Карабюке работа осложняется сильным ветром и труднодоступной горной местностью, что затрудняет доставку оборудования к очагам возгорания. Мощный циклон, сформировавшийся в Индийском океане, достиг побережья Южной Австралии утром 22 июля. Хотя он ослаб до тропической депрессии к моменту выхода на сушу, сильные ветры, низкое давление и штормовой нагон вызвали значительные разрушения. Шторм принес порывы ветра до 100 км в час и осадки до 100 мм, что привело к подтоплению улиц, повреждению инфраструктуры и перебоям в электроснабжении. По данным Бюро метеорологии Австралии, в районе заливов Спенсер и Сент-Винсент уровень моря поднялся на 3,5 метра выше обычного приливного уровня, что привело к затоплению низменных прибрежных зон, включая Аделаиду, Порт-Пири и Уайялу. Жертв удалось избежать, но около 200 человек были эвакуированы из зон риска в Порт-Пири и прилегающих районах. Служба чрезвычайных ситуаций Южной Австралии сообщила о 1200 обращениях за помощью, включая случаи спасения людей из затопленных автомобилей. Уезд Фупин в китайской провинции Хэбэй оказался во власти мощного ливневого паводка, вызванного экстремальными осадками. По данным метеорологической службы провинции Хэбэй, ливень начался утром 25 июля и достиг пика интенсивности около 10 часов по местному времени, когда за час выпало 125,9 мм осадков, это почти двухмесячная норма для региона. Такой объем осадков классифицируется как экстремальный и сравним с тропическими ливнями. Ливневая канализация Фупина не справилась с объемом воды, что привело к затоплению дорог и ключевых магистралей. Мосты и тротуары оказались частично разрушены. Улицы Фупина превратились в бурные реки, уносящие автомобили, мусорные баки и другие объекты. Наводнение затронуло центральные и низинные районы уезда, пострадали жилые зоны и сельскохозяйственные угодья, затоплены поля, уничтожены посевы кукурузы, сои и пшеницы. По сообщениям местных жителей, вода проникла в дома и магазины, в некоторых местах уровень воды достигал 1–1,5 метра. По предварительным данным, сотни жителей были эвакуированы из зон риска. Временные убежища были организованы в школах и общественных центрах. Информации о жертвах или серьезно пострадавших не поступало, но власти продолжают оценивать масштабы ущерба. Электроснабжение в некоторых районах в целях безопасности было временно отключено. Местные власти уезда Фупин и провинции Хэбэй оперативно развернули спасательные операции.
По данным китайских СМИ, к ликвидации последствий привлечены пожарные, полиция и добровольцы, которые помогают эвакуировать людей и откачивать воду. Для расчистки дорог задействована тяжелая техника. Национальный метеорологический центр Китая выпустил предупреждение о продолжении сильных дождей в Хэбэе до 27 июля, хотя их интенсивность должна снизиться. В пятницу столицу Армении Ереван накрыли мощный ливень и гроза, вызвавшие локальные потопления, перебои в движении транспорта и временные отключения электроэнергии. По данным метеорологических служб, за несколько часов выпало до 20-25 мм осадков, что составляет около 30% месячной нормы июля, порывы ветра при этом достигали 15-20 метров в секунду. Улицы в низменных районах Еревана, включая проспект Баграмяна, улицы Комитаса и Абовяна, оказались под водой. Глубина луж местами достигала 30-40 сантиметров. Движение в центре города оказалось частично парализовано из-за затопленных дорог и упавших веток. Общественный транспорт, включая автобусы и маршрутки, задерживался. В районе метро Еритас-Ардакан вода залила подземные переходы. Порывы ветра повредили линии электропередач в районах Арабкир и Дафташин, оставив около 1000 домохозяйств без света. К вечеру 25 июля энергоснабжение было восстановлено в большинстве районов. Упавшие деревья и ветки повредили также несколько автомобилей и уличных конструкций. Мэрия Еревана и служба по чрезвычайным ситуациям Армении оперативно приступили к ликвидации последствий. Коммунальные службы в усиленном режиме работали над откачкой воды и расчисткой улиц от мусора и веток. Вечером 24 июля в Армянско-Мазурском воеводстве Польши, в районе города Бартошицы, прошел торнадо, вызвавший локальные разрушения. Скорость ветра в эпицентре вихря, по предварительным оценкам, достигала 120-150 км в час. Торнадо затронул сельские районы недалеко от Бартошицы, а также прилегающие территории вблизи Лицбарка-Варминского. Сообщается о повреждении нескольких жилых домов и хозяйственных построек. Десятки деревьев были вырваны с корнем, заблокировав местные дороги. Повреждение линий электропередач оставило без света около 2000 домохозяйств в районе Бартошицы. Поля с посевами кукурузы и пшеницы были частично уничтожены. Вулкан или левотолок на острове Ламблен в провинции Восточная Нуса-Тенгара вновь проявил активность, выбросив столб пепла. По данным Геологического агентства Индонезии, извержение произошло в 1 час 41 минуту по местному времени 25 июля. Высота столба пепла достигла около 300 метров над вершиной вулкана. Согласно сообщению Геологического агентства Индонезии, извержение или левотолок длилось 48 секунд и было зафиксировано сейсмографами с максимальной амплитудой 32,8 мм. Уровень опасности вулкана остается на второй отметке по 4-бальной индонезийской шкале. Жителям и туристам запрещено приближаться ближе, чем на 2 километра к кратеру вулкана. В пятницу город Сетив в Алжире оказался во власти мощного града, сопровождавшегося сильным дождем и штормовым ветром. По данным местных метеорологических служб, град начался около 15 часов в результате прохождения мощного грозового фронта. Порывы ветра достигали 20 метров в секунду, сильные осадки вызвали локальные подтопления в низменных районах города, включая центральные улицы и районы, прилегающие к Айнарнату и Мезлугу. Крупные градины размером до 3 см повредили десятки автомобилей, пробивая стекла и оставляя вмятины. Сообщается также о разбитых окнах в некоторых домах и магазинах. Сетив, расположенный в плодородном регионе высоких плато, понес значительные потери урожая. Поля с пшеницей, ячменем и оливковыми деревьями пострадали от града. Ветер повалил несколько деревьев, повредив линии электропередач. Около 500 домохозяйств временно остались без света, но к утру 26 июля энергоснабжение было восстановлено.